Раз мы сюда пришли за процессом, давайте ему следовать. Пока разжигает, я немножко расскажу историю этого острова. Да, только чуть погромче, то... О, красиво. А с чего? Ой, как куда он подавает, знаете? Куда? А что? О, сейчас ножик дадут. Ножик дадут. А у меня нам без разницы, нам ленточку разрезать. Ой, надо. Можно просто падать. Что нам сделать? Раз, два, три, так, раз, два, три, да, Растущее поколение. Мое поколение не хочет. Было, может, хозяйство.